Уважаемые садовники, хочу вам продемонстрировать секатор, вот такой вот, называется титановый секатор, с храповым механизмом, который позволяет перерезать ветки диаметром 30 мм. Грубо говоря, 3 сантиметра ветку свободно он перерезает. Хочу поведать информацию о таком секаторе. Я знал, что такое существует в продаже, я бы себе его давно приобрел. Секатор в удобной конструкции. Здесь идет прорезиновая вставочка. Очень удобно в руке, не скользит. Краповый механизм и замочек. То есть в закрытом состоянии. В открытом состоянии. Так. Называется титановый секатор. Производители копируют только наклейки. То есть получается снять наклейку, будет наклеить другую наклейку. Производитель. Я уже это замечал. Но вы выбираете, главное, чтобы был металл крепкий, хороший, и вам приятно было держать его. Цена. Цена вопроса не помню точно. Приобретал еще в прошлом году, но около 150 гривен такой вот секатор. Если обычно стоил на то время 20-30 гривен, то этот 150 гривен. Теперь я хочу показать, как им удобно работать. Так. Вот такая веточка у нас где-то 15 миллиметров. То есть получается, я просто нажимаю второй раз и все. Легко, вообще без никакого усилия. Очень легко это получается. А теперь мы попробуем, как это в женских руках. Сейчас понравится. Так, давай. Давай. Несколько раз нажимай. Одной рукой получается? О, смотри, отлично. Тихо. Так, сколько у нас здесь? Ну, здесь 2 сантиметра нет. Так, а ну пробуй еще раз. Одной рукой пробуй. Одной, да? Это, видишь, выдергиваешь. Надо просто ровненько. Ну как, легенько? Не особо. Не особо? Отдать тебе другой секатор? Давай. Да, сейчас попробуем другим секатором. Ну что, пробуем? Сейчас, минуту. Не, попробуй сразу одной рукой. Ага. Двумя руками, да? Жми, жми. Я не могу. Не, ну жми. Не могу я. Ну что, какой ты в руки, какой ты секатор возьмешь, чтобы работать? Никакой, у меня есть мужчина для этого. О, отлично, видишь как? Разницу почувствовала? А ну да, я теперь этим большим попробую. Издеваемся над веткой. Так. Ах ты! Да, тут надо за несколько раз. Ход и срезает тяжело и неровно. Что, попробуем более толстую ветку перерезать. Ну вот. Пробуем. Пробую одной рукой. Раз, два, три, четыре. Вообще без никакого усилия. Может, ты попробуешь? Ну давай. И как ровненько режет. Без никаких закосов пережатых. Отличненько. Мечта любого садовода. Передаем эстафету. А я так не смогу. Давай, давай, там можешь, видишь, храповый механизм. Один раз, второй раз нажимается. О! Так. О! Отличненько. Как хорошо срезает. Здесь, наверное, 20 миллиметров в диаметре. Это веточка. То есть, представляете, какую еще ветку можно резать? Вывод какой? Секатор очень комфортно лежит в руке, им удобно работать. И вы сами видели, какого диаметра ветки он свободно перерезает. Даже женская рука с этим справляется. Так что рекомендую каждому садовнику обзавестись таким секатором. Кому видео понравилось, ставьте палец вверх, подписывайтесь на канал в YouTube. Спасибо за просмотр.